Большинство из нас даже не задумывались, что храп может стать причиной развития очень грозного заболевания. Это заболевание называется синдромом обструктивного апноэ во сне или же попросту задержкой дыхания во сне. Сами себя во сне мы контролировать не можем, но думаю, каждый из нас наблюдал за храпящим человеком. Если вы наблюдали, то вы заметили, что человек, который спит, мирно похрапывает, вдруг на некоторое время возникает тишина, и человек как будто бы не дышит. Потом раздается достаточно громкий вдох, и храп возникает вновь. Этот момент и называется остановкой дыхания во сне или задержкой дыхания во сне. Они приводят как к острому, так и хроническому недостатку кислорода и могут стать причиной развития острых сердечно-сосудистых заболеваний. Вам покажется странным, какая связь может быть между храпом и сердечно-сосудистыми заболеваниями, но тем не менее эта связь есть. Если вы просыпаетесь с утра с головной болью, если чувствуете с утра себя разбитым, не выспавшимся, если родственники замечают, что вы стали храпеть во сне, а тем более заметили задержки дыхания, мы вам порекомендуем обратиться на прием к кардиологу. Если вас или вашего близкого человека беспокоит громкий ночной храп, перехватывание дыхания во время сна, просыпание утром с отсутствием чувства бодрствования и отдохнувшести, головные боли, преимущественно в утренние часы. Все это приводит к тому, что можно заподозрить развитие такого острого грозного заболевания, как синдром обструктивного апноэ во сне. В этом случае при появлении таких, как нам на первый взгляд кажется, незначительных симптомов, обязательно нужно обратиться к врачу-кардиологу. Врач, проведя достаточно несложные обследования, сможет правильно установить диагноз и тем самым препятствовать развитию у вас острых сердечно-сосудистых заболеваний.